Еще раз добрый день. Вы знаете, Мим является партнером рейтинга АМД уже несколько лет. И каждый раз, говоря о том, какие результаты рейтинга, мы смотрим на те страны, которые впереди. И у нас, как у бизнес-школы, существует свой рейтинг. И несколько лет назад я решила посмотреть, а как совмещаются два рейтинга. Рейтинг АМД и рейтинг лучших бизнес-школ. Выясняется, что эти рейтинги, если говорить о странах, практически совпадают. Я понимаю, что это ну, не совсем корректное сравнение, потому что на конкурентоспособность страны влияет не только качество или бизнес-школ, ну, бизнес-школ. Однако сейчас, когда мы говорим о, об опыте других стран, о конкурентоспособности, с точки зрения подготовки кадров, с точки зрения управленцев, мне было ну, приятно в какой-то степени услышать, когда говорят, что все можно сделать, инвестиции, технологии, в чем проблема? В людях проблемы. То есть. Э, Значит, ну как, у нас есть работа, но три вопроса для обсуждения. Что такое бизнес-школа? Если говорить о том, что такое бизнес-школа, то проще всего обратиться к самым лучшим бизнес-школам. Те школы, которые всем известны, которые могут служить образцом для подражания или некой меркой, к чему мы стремимся. Эти школы были... Ну, являются как бы наиболее упоминаемыми, наиболее известными. АНД, Швейцария безусловно, страна, которая всегда высоко в рейтинге конкурентоспособности. И школа, которая считается одной из самых лучших, самых важных и самой успешной в, в подготовке управленческих кадров. ИНСИАД. Это Фонтебло, это французская школа. Чем интересен Инсиад, несмотря на то, что французы, они очень мононациональны, да, то есть они ориентированы на себя. Как раз школа Инсиад, она осуществила экспансию. И экспансия в других городах. И одна из первых, эта школа открыла свой кампус в Сингапуре. Существует инсиат Сингапур. И Сингапур всегда один из самых высоко в рейтинге конкурентоспособности. Айшаси. Школа тоже французская. Находится она в Версале. Чем она интересна? Она интересна, что это школа, которая очень много делает в экономических исследованиях. То есть, может быть, она не столь известна в корпоративном мире, в управленческом образовании, как АМД или НСИАД, но зато она известна своими исследованиями. Сейпс. Сейпс – это Китай. То есть, это China European International Business School. Школа, которая для того, чтобы очень жесткое китайское законодательство в области образования, которая всегда во всех странах законодательство об образовании достаточно зарегулировано, то китайцы сделали специальную свободную образовательную зону, в которую поместили школу Сейпс и которая работает не по китайским законам, то есть ну, не только по китайским законам, и которая работает как бизнес-школа, которая входит во все рейтинги, находится школа в Шанхае и является гордостью Китая, Китайской Республики. HBS, понятно, это гарвардская школа бизнеса, ассоциирована с гарвардским университетом, является пионером бизнес-образования. Говорят о том, что и две американские школы в Пенсильвании и в Бостоне как раз и создавали бизнес-образование. Одна из них – это Гарвард. Конечно, на Гарвард – это некая марка, и мы говорим о том, что мы равняемся. И Ладан Бизнес Скул, Великобритания, школа, которая, опять же, отличается от всех остальных, она тоже не занимается как… АМД так же как и London Business School, они, как правило, не работают на первом образовании, то есть это экзекутивное обучение, как МИМ делает, то есть мы не делаем программы первого образования. И в Великобритании опять же и существуют международные кампусы. Академия Казминского, профессор Колодков, как раз представитель этой академии, чем интересен, безусловно, это европейская школа в Восточной Европе, чем она отличается от других – тем, что она единственная в Восточной Европе, которая имеет тройную аккредитацию международную. Других таких школ нет нигде. То есть ни в Чехии, ни на Балканах. То есть можно говорить, она единственная, которая рейтингуется. Самая лучшая бизнес-школа школа в Восточной Европе, в, постсоветской, в постсоветском пространстве. Ну и возможно, что опять же, считается, что ну, внимание государства, внимание государства к развитию школы, к проблемам школы, они существенно помогли становлению, становлению. Это самые лучшие школы мира. Те, которые на слуху, те, о которых говорят, у них разные модели. АМД, МСИАТ. Сейпс и Лондонская школа бизнеса – это все экзекутивное образование, там нет первого образования. Остальные ассоциированы с университетами. То есть там есть и университетское образование, и бизнес-образование. В Украине, в Украине, вы знаете, у нас три ну, с половиной бизнес-школы, то есть МИМ, МИБ и КМБС. Почему половинка? Потому что есть хорошая региональная школа, но она очень маленькая. Львовская школа ну, при католическом университете, которая как бы региональная. Достаточно ли это для нашей страны? Безусловно, нет. Почему? Потому что, конечно, успех бизнес. Что такое бизнес-школа? Бизнес-школа «We are in business to help you to do business». То есть, и задача бизнес-школы – это помогать, развивать, создавать и ну, в Штатах говорят о том, что диплом МБА это золотая карточка. То есть считается, что нельзя занять определенные должности, не имея диплома МБА. У нас не так. Наша приемная комиссия до сих пор встречает слова и NBA, и MBI. И это люди, которые даже приходят, хотят учиться. То есть это не те, которые... И NBA, как национальная лига, да, и там и все, все что угодно. Но, но мы пытаемся создавать рынок. То есть рынок развивается. Нужно это или нет? Безусловно, нужно. Почему? Потому что в нашей деятельности кто заинтересован? Безусловно, бизнес. Почему? Потому что бизнес... Это кадры для бизнеса, и вложение в, в человека, да, в его квалификацию, считается, что дает отдачу больше. Примерно в шесть раз, говорят исследователи, чем вложение в, капиталь, в капитальные активы. Безусловно, заинтересован уряд, правительство. И мы это видим, внимание, то правительство, которое. которое оказывает нам и то, что сегодня был министр, и то, что наши рекомендации, наши исследования, они вызывают интерес у правительства. Рейтинг АМД, о котором мы говорилось, у нас несколько лет назад, ну, вернее, в 2009 году, когда был кризис, нам Национальный банк написал письмо о том, что он не согласен со своим местом в рейтинге АМД, то есть что мы АМД, по рейтингу АМД было место такое, которое нашему Нацбанку в то время не понравилось. То есть я считала, что это очень хороший результат, потому что если на это обращают внимание, даже если они не согласны, даже если они об этом думают, то это уже, в общем-то, хороший результат. Общество. Почему общество? Потому что, конечно, повышая уровень образования, говоря о ценностях, говоря о Задачах, которые мы ставим, мы ставим перед собой, ставит образование вообще, конечно, мы развиваем общество, являясь его двиг... движущей силой определенным мотором. Профессиональная организация, конечно, профессиональные стандарты, конечно, это ассоциация маркетологов, финансистов, тот, кто учился, знает, что достаточно долго наш профессор Голов был председателем профессиональной федерации бухгалтеров, федерации бухгалтеров и аудиторов там. Практически все мы участвуем в каких-то общественных собраниях, комитетах, радах, ну, безусловно, медиа, да? потому что мы говорим, продвигая стандарты, продвигая ценности, продвигая взгляды, правильность, правильность что должно быть в бизнесе. Как должна работать бизнес-школа? идеальный идеал. Школа – это прежде всего преподаватели. Я уверена в том, что в МИМе собран лучший состав преподавателей, но в контракте наших преподавателей написано, что они не имеют права преподавать нигде, кроме как в МИМе. Конечно, преподаватели – это ну, Основа да, любой бизнес-школы, потому что их квалификация, их э, участие не только в учебных программах, но и в бизнесе, их реальный опыт, их понимание, их современность это очень важно. Подготовка мим вкладывает в преподавателей, то есть и в обучение, и в, в доступность к методической литературе, к последним новинкам. Делается ли в это в Украине вопрос риторический? Доследжение. Доследжение, вы знаете, если говорить о развитии бизнес-школ, то в определенный момент их даже стали ругать за то, что они слишком много времени и усилий уделяли исследованиям. Потому что как преподаватели это обязательная часть работы бизнес-школы. Так и исследование – Это тоже обязательная часть работы бизнес-школы. Это продуцирование нового знания. Если преподаватель не занимается исследованиями, то он теряет квалификацию. Другой вопрос, какие исследования? Кому они нужны? Что с ними делать потом? Не знаю, обратили ли вы внимание, мы сегодня первый раз многие увидели вообще нашу научную монографию, которую мы То есть вчера приехала из типографии. То есть не знаю, если будет возможность, посмотрите, это такой коллективный, коллективный труд преподавателей мимо. И АМД, то есть тот исследование, которое на государственном уровне делается делается бизнес школы для всей страны. И дальше можно говорить еще, что влияет на бизнес-школу. Новые рынки, интернационализация, МУК – это те онлайн-курсы типа EDEX или Курсеры, которые полностью меняют ландшафт образования, которые по-другому заставляют думать, делать, работать в бизнес-школе. Если об этом этого не делать, то соответственно ты постепенно откатываешься в каменный век. как ты откатываешься в каменный век, если преподаватели ну, хотя бы не знают английского языка и не могут читать современную литературу, если они не занимаются исследованиями, если нет современных технических средств, если законодательство, не готова к тому, чтобы разрешить достаточно спокойно приглашать иностранных преподавателей. А что в Украине? Ну, вы можете себе представить, у вас у всех за плечами есть высшее образование. Обратитесь, там, даже если это было 10 лет назад. Как вы думаете, многое изменилось? Даже в национальных университетах. Я тоже окончила факультет кибернетики Киевского университета много-много лет назад. Не, не так давно, ну, естественно, что у меня есть знакомый факультет кибернетики, он ответственный за программу Конкурс, ну, которая лежит на сайте Министерства образования и которая там в, ре, в режиме реального времени помогает увидеть, сколько заявлений подано и как это. Как это функционирует? Я знаю, что сотрудники приносили свои компьютеры для того, чтобы эта система конкурс работала, потому что на тех, которые есть на факультете, она работать не может. Но это университеты, которые, ну, понятно, что спрос есть на них, потому что детей надо учить и у всех, у кого есть дети. Я уверена, что вы пройдете тут путь, будете выбирать вуз, будете его оценивать. С бизнес-школой сложнее, потому что бизнес-школа это не первое образование. До нее надо дорасти, решиться, что мне оно нужно. Но для того, чтобы решиться, что оно нужно, нужно понимать, что успехи в экономике, они существенно зависят от того, как будет работать бизнес-школа. Не одна а бизнес-школы или бизнес-образование. И закончить я хотела бы четырьмя пунктами. Пункты, которые определяют, определяют как работает АМД. Лучшая школа, лучшая бизнес-школа в корпоративном мире, которая работает. Итак, они говорят, это их девизы, да, и вот как наша стратегическая цель. Вот мы стараемся делать то же самое. Во-первых, Real Life, Real Learning, безусловно, это обучение, но только очень конкретное, которое, естественно, основываясь на теории, но дает лучшую практику. АНД говорит, что это The Global Meeting Place. Ну, конечно, можно быть Global Meeting Place в Лазани. Global Meeting Place в Киеве быть сложнее, но... По крайней мере, это meeting place или как экспертная платформа, место для встреч людей, которые хотят говорить и которым есть что сказать. И как раз примером такого meeting вот есть наше сегодняшнее событие. All learning is a lifelong learning. То есть это программы для разного уровня управленцев в разные моменты жизни. То есть есть для более молодых, более короткие, есть короткие, но для самых важных. У АМД это огромная линейка программ. Мы тоже пытаемся это делать, без этого нельзя. Нельзя сконцентрироваться на одной программе. И последнее, что говорит АМД, это нет, бюро, нет бюрократии. То есть максимально свободная структура для того, чтобы обеспечить. Жизнь меняется так. Быстро, что если ты не будешь меняться, то ты проиграешь. Конечно, мы стараемся, хоть у нас есть, если в обычной обычного бизнеса это может быть пугалка налоговая, то у нас два, два наблюдательных, две, ну, два проверяющих. Это Министерство образования в дополнение к фискальным органам, которые требуют, безусловно, выполнения. Существенно изменить бюрократию нельзя, но оставаясь в определенных рамках, по крайней мере, не давать ей разрастаться. И тогда, если следовать этому, то я думаю, что, во-первых, будет успех у нас. Ну а если у нас будут еще последователи, коллеги, партнеры, и мы будем вместе развивать рынок. То буде краще всьому розуміючи Питання конкурентної спроможності. Ні, я не готував на цю панель спеціального виступу, але я сидів думав і слухав уважно. Так? Мені я так зрозумів, що в залі і в мене також виникли такий відгук на заклики про конкурентну. Спроможність в аграрній галузі, і я сидів зараз і думав. І я хочу коротко поділитися своїми думками, можливо, це когось зацікавить. Хороша ілюстрація на економічні цілі і не економічні цілі. Давайте спочатку ці теорія до Harvard Business School. Що було в Україні? Десять років назад локомотиви, які в нас мав витягнути і створити всі, всі в шилках і все інше. Пам'ятаєте? Що? Хто в нас найбільші багатії і як розвивалися? Металургія. металургія, правильно, все є. Ресурси, фактори є, знання є. Все існує. Конкурентна спроможність сьогодні української металургії? Ні. Ні. Чого не вистачало? Я, я, я дивлюсь на Гарвардський, я не хочу цей діамант знову малювати. да? Чого не вистачало, якщо ми говоримо про уряд? Чого не робив уряд? Не створював конкуренцію і не визначав стандарти. Раз і чого ще не визначало? Внутрішнього вимогливого споживача. Два фактори це не я придумав, це Майкл Портер, професор гарвардської бізнес-школи. Книжка про конкуренцію, всім доступна. От, Ну, класика, так, ну, здавалося б, бери і роби. А, і металургія сьогодні не там. І я не хочу коментувати моїх колег з, з аграрного бізнесу, але є небезпека із аграрним бізнесом точно така ж. І ще одна є, яку просто треба пам'ятати і зробити. І ще одна не я сьогодні, а. Професор Колодко сказав, що він був в Дніпропетровській області найбагатій е, землі в Європі. Я пам'ятаю очі мого швейцарського колеги, коли ми їхали в 6 ранку, відживши з Запоріжжя до Дніпропетровського аеропорту. в 5 ранку літу, весною. І дивився і не міг наглядітися на те, що, що це за земля і все інше. Самі чудові землі. А професор Колодко сказав, що е, е, в селах нічого не змінило за 20 років. Вони точно там були успішні, заробляли багато грошей. А я був два місяці назад в Донецькій області, в Донецьку. І Я люблю їздити, я поїхав в найближчу станцію в Старабешин. І там теж поля навколо. І виїжджаєш за Донецьк це одна з частин нашої проблеми. Села, ну просто страшенно занедбані. Ну, просто очевидно, бідні. Донецьк? Нічого, нормально, і села, бідні. А навколо поля засіяні олійними культурами, які там були. Це висок, І тут короткий, я на цьому закінчу. Якщо йти економічною ліберальною логікою, треба дійсно знищити Міністерство а, а, сільського господарства, воно заважає, зробити приватну землю, два. І через три роки, через 3-4 роки, ця сфера буде бум. Безумовно, без, без сумнівів. Продуктивність праці зросте в цій сфері. В скільки разів? Ну, yes. скільки? Продуктивність праці на одного працюючого, на одну годину працюючого Може зрости. Ну Тут називався ваш колекція. Три рази, правильно. Продуктивність праці зросте мінімум в три рази я з цим згодом. Аутпут зросте мінімум в два рази, я з цим згоден. Ну, менше, ніж два рази насправді, бо в бо нас тут клімат. До речі, води в Україні немає. Це неправда, це, це міф про те, що у нас багато води. Ну, принаймні за іншими рейтингами. В два рази. Тепер калькулюємо, скільки людей вивільниться. Мільйон. Попит внутрішній на кукурузу, зерно і все інше. Нуль. Мені дуже не хотілося, щоб при всього того, от що сталося, що через 5-10 років бум закінчиться неконкурентною галузю. Тому треба насправді думати всім, з моєї точки зору, і бізнесу. Безумовно, я згоден на 100%, що сфера для інвестицій суперова, Хто ще не знає, куди гроші вкласти, це туди. Ну ви трохи запізнилися, але ще можна. Ще можна втопитися. Але ми всі як громадяни з точки зору розвитку країни, так як ми тут будемо жити, необхідно буде вирішувати ще частину проблем. Їх треба вирішити конкурентно. Так же, як їх вирішували, можливо, багато років назад в Австрії, Швейцарії інших європейських країнах. Сільськогосподарська політика, якої, як мій мій старший колега і бувший польський урядовець професор Колодко сказав, йому дуже не подобається. Дякую. Є питання? Якщо питань немає, то я хочу всім вам подякувати за участь. Сказати, що, знаєте, ми планували давно цей форум, бо нам 25 років. Але життя сталося, як сталося. Тобто, ми змінили ми. Не проводимо такого святкування, тому що, тому що. Але все ж таки ми вирішили, що потрібно зробити таке зібрання, яке називається Ukraine Facing the Future, присвячено в тому числі і нашому 25-річчю. І ми будемо продовжувати. Це не остання подія, яка в рамках нашого, нашого 25 річчя 25-річчя буде відбуватися ну, протягом року, я думаю. У нас є деякі плани на осінь, але можливо, ми ще встигнемо зробити щось влітку. По-перше, я пам'ятаю, що ми боржники перед вами, тому що ми винні вам зустріч в Сакашірі. І всі, хто був присутній сьогодні, вони отримують безумовне запрошення на, на зустріч з Михайлом Сакашір. І хочу вам сказати, що у нас завтра є захід, який, в принципі, є закритий. Але той, кому цікаво, міг би до цього долучитися. Тому що завтра буде розширення засідання вченої ради Він Київ, на якому буде вручений диплом почесного доктора Він Київ професору Колодко. І професор Колодко буде завтра. О 10-й годині, по-перше, це буде урочиста церемонія, йому буде вручений там, диплом, мантія, А по-друге, він прочитає лекцію, яка ну, буде іншою за змістом. Він буде, вона буде більш філософською, такою. про, Він, він буде завтра, завтра читати знову лекцію в Німі. Тому той, хто має можливість, той, хто може рано встати в суботу, будь ласка, приходьте завтра на 10-ту годину сюди. Урочисте засідання вченої ради в Київ з нагоди вручення професору Колодко диплому почесного доктора. Ще раз дякую вам за участь. сподіваюся, що вам було цікаво, і до нових зустрічей в мімі. Дякую. І також я хочу подякувати всім спікерам, які були на.